Тащи сюда, старичок. Заходите, У меня слушай. сахарок кончился, а я тот еще. Да, двадцатку разменяю. Стойте, сэр. Это запретная зона. Отпусти сейчас! Хорошо, вам 6. 6, хорошо? Здравствуйте, вам сколько? Я знаю. Спасибо. Зеленый чай. Привет. Да, привет. Неделю. Здравствуйте, вам Эй, сколько? чего надо? На форму любуешься? Понимаю. Имбирный чай. Пейте, очень полезный. Блин, кто засрал мою тачку? Ну так же нельзя! Нельзя! Что это было? Что это было? Здравствуйте,